Добрый день! Сегодня мы приготовим сироп от кашля. Конечно же, при серьезном заболевании такой сок не заменит поход к врачу. Но все же такая настойка, приготовленная из натуральных продуктов, принесет значительное улучшение здоровья. Сделанное своими руками такое средство от кашля с любовью и заботой к близким, конечно же, будет нести только добро и пользу. Для сиропа нам потребуются следующие продукты. В микс-чашу добавляем лук, имбирь, тимьян и лимон. Имбирь и лимон используем вместе с кожурой, где содержится наибольшее число витаминов и полезных веществ. Поэтому берем только органические продукты, хорошо предварительно промытые. Если у вас нет свежего тимьяна, вы можете добавить 1 столовую ложку сухого. По желанию можно еще добавить шалфей. Закрываем крышкой с мерным стаканчиком и прокручиваем все 10 секунд при скорости 7. Вот такая масса у нас получилась. Опускаем со стенок все с помощью лопатки к ножам термомикса. К взбитой массе добавим теперь 300 грамм воды. Закрываем крышкой и проварим наш сок 5 минут. Готовый сироп процеживаем через сито. Стараемся как можно больше выжать этой ценной жидкости из густой массы. Лучше всего дать потом этому ситу постоять минут 10-15, чтобы вся жидкость отошла. Переливаем обратно ее в термомикс и добавим мед и куркуму. И под конец прокручиваем наш сироп на скорости 4-7 секунд. Сироп от кашля готов. Вот так он выглядит. Переливаем его в чистую простерилизованную стеклянную посуду. И при закрытой герметичной крышке такой сироп может храниться до 3 месяцев. Желаю всем здоровья и до новых встреч!